Доброго вечора, шановні глядачі. З приватним підприємством Білогор ми познайомилися вперше рік тому. Які зміни відбулися у цьому господарстві за цей невеличкий період? Які задачі поставив собі за мету перспективний керівник? Про це у нашій передачі. Знайомтесь гість нашої студії, директор приватного підприємства Білогор Ігор Дубілєв. Ігорібітович, ми починаємо свою бесіду з питання, що ж відбувалося за этот год? за такой небольшой период времени? Да, период, я скажу, что для сельского хозяйства небольшой, но изменения у нас прошли такие серьезные. Увеличилось серьезно поголовье у нас рогатого скота, увеличилось поголовье свиней, увеличились земли у нас, которых мы убираем уже в этом году урожай. Ассортимент увеличился, кормовой, вот, и уже у нас подошли животные, тот же крупнорогатый скот и синий, вот по осени уже начинаем такой плановый, конкретный забой животных. Есть у нас уже подросли быки, вот, телятина, свиньи. То есть мы уже по осени начнем продавать, чтобы стабильно переходить. переходить. Добавилась птица, провели эксперименты мы и с утками, сейчас на ставке, и с гусьми. Вот сейчас смотрим, учимся это. По птиц перепила, и курица у нас уже так стабилизируется, уже мы выходим, яйца стабильно. Где-то на октябрь месяц мы должны. Продажа как, уже будет есть. Да, такая у нас и сейчас такая небольшая так, на уровне домашнего. Но будет идти продажа так, стабильная, так сказать, уже на уровне, на уровне магазина Модернизировали предприятие, сделали молокопровод механизировали, то есть максимально уходим от ручного труда. Сейчас перестраиваем ферму на зимний период, делаем уборку механизированную, чтобы это максимально, максимально облегчить человеческий труды. И зимний молокопровод еще монтировать будем, то есть это будет очень удобно для рабочих и для оператора машинодоения. И будет это будет ярко отражаться на качестве молока. Игорь Альбертович, я понимаю, что без определенных целей, которые ставит перед собой руководитель, жить и работать нельзя. Скажите, вот каковы основные задачи, которые вы поставили перед собой? Основная задача – это то, что наше предприятие, так сказать, если можно сказать, мы одержимы одним вопросом. Мы хотим привести людям натуральный продукт. Это то, что без всяких биодобавок, без всяких примесей, мы правильно кормим животных натуральными продуктами, без всяких добавок. Для того, из этого формируется их мясо и молочная продукция. Мы не глобализируемся, потому что невозможно удержаться, если глобально идти большим объемом, то не будет индивидуального подхода к животным, и мы не добьемся этого. А так у нас на сегодняшний день, я смело могу сказать, что у нас домашнее молоко, домашние яйца, я уже не говорю о свинине, что свинина очень хорошего качества, высокого. И говядина тоже. Все мы знаем, чтобы добиться экологически чистого продукта, животным нужен какой-то особенный уход. Скажите, есть ли какие-то стандарты, существуют ли стандарты ухода за животными? Безусловно, существуют определенные стандарты, требования к содержанию животных. Это однозначно. Ну, я же говорю, первое, что такое вот можно отметить, это покрытие, зимнее покрытие, на чем отдыхают mm -hmm. коровы. Это дерево и глина. Вот передняя часть коровы, к примеру, лежит на глине, на сухой, задняя часть на дереве. На дереве. То есть и дерево в глину монтировано. То есть это вот Скажите, еще... а почему такие составные? Почему нельзя сделать только деревянный настил или просто глиняное покрытие? Глина, она сухая, она не тянет влагу. То есть mm -hmm. это благоприятная, так сказать, постель для коров. Для свиней там мы уже дерево применяем, и будем применять определенные покрытие Сейчас немножко как бы с новых технологий, из керамика были связаны. Тоже оно будет связано с линой, чтобы это и не скользко было, и было тепло. Освещения у нас достаточно. То, что необходимо, у нас стоят пластиковые окна. мы поубирали, у нас был даже навес. Мы его сбоку фермы, мы его убрали, чтобы освещения достаточно было. Здесь важно отметить, кроме освещения, еще то, что свежий воздух. Так как крупнорогатый скот себя отапливает сам, так сказать, обогревает, овцы крупнорогатый скот, здесь как бы такой вопрос, проблемы нет. Здесь форточки открываем, окна открываем. Идет проветривание. Идет проветривание. Потом они нагреваются. Все. Надо уйти от аммиака. Любому животному нужен свежий воздух. И свинья, и в зимний период птицы будет подаваться теплый воздух. Свежий берется. Мы уже в этом году практиковали. Смонтировали сами котел специальный. Ну, в который попадает вентилятором холодный воздух, тут же он обогревается, уже обогретый, он попадает вверх. Ну и самое главное, хорошие отношения. Мы очень серьезно уделяем внимание хорошим отношениям с животным. В чем заключается это отношение? Это не кричать надо на животных. Как с детьми. Ни в коем случае не бить, ни в коем случае там не ругать, там все. С плохим настроением лучше не подходить животным. Какая реакция животного? Корова дают плохо молоко, корова начинает нервничать, начинают срывать соски ногами, там, не есть все. Свиньи точно так же, они, одно дело, когда заходят в наркот, они бегут, как детки, там, вот, пожалуйста, мы такие хорошие. При плохом уходе, при плохом отношении к животным, болеют ли они? Существуют ли какие-то заболевания? Конечно, это, это, отражается, это как человек, нервничает человек, вот и все, наши болезни от нерва. точно так же и животные, они не должны нервничать. Им, должны, им должно быть комфортно, им должно быть тепло, сухо, они должны быть сыты и все. И они тогда что делают? Они спят. Стресса у них никакого нет, и все это, естественно, отражается на продукции. И на качестве молока, и на качестве мяса, на все. Понятно, что летний период, он сам о себе говорит, что коровы должны находиться большую часть времени на свежем воздухе, на пастбище. Скажите, пожалуйста, а в зимний период вы будете ли животных на прогулку? Безусловно. Мы крупнорогатый скот два раза в неделю выводим на снег. Единственное, что мы смотрим, чтобы льда там не было, чтобы они не поломали ноги. А так, конечно такое проветривание и плюс прогулка. Но на эту зиму у нас будет немного проще, потому что мы как бы сделали беспривязное содержание. Одно дело, когда корова стоит на месте, никуда не двигается, это заставится мышцы, заставится все. Ну, может быть, те, кто был в деревне, видели, когда зимой выпускаешь скотину, она начинает брыкаться, прыгать, самая здоровая, самая старая корова, и надо размять мышцы. Движение. Безусловно, еще должно присутствовать движение. Здесь оно ну, у них будет. Они будут свободно передвигаться по определенной территории, свободно подходить, надо покушать там все, и, и ходить до зал, доиться. Скажите, летом на ночь заводите коров нет, в коровнике? Нет. Мы в этом году уже сделали навесы от дождя, чтобы им было комфортно. Большие загоны, специальное покрытие в загонах мы мел завезли. Большое количество, это очень комфортно для коровы, для копыта. Вот. То есть все идеально, ей не, нет необходимости. У нас находится только в ферме маленькие телята, которые там до, до недели. Потом все на свежий воздух, на травку, пожалуйста. Итак, мы можем подвести итог первой части нашей беседы. И я хочу предложить нам, нашей съемочной группе и в обязательном порядке вам, уважаемые телезрители, посмотреть сюжет о содержании животных в частном предприятии «Белогор». Все задуманное Игорем Дубелевым начиналось с ремонта коровников. Больше года назад перекрыли крышу, ставили окна, кстати, энергосберегающие, побелили стены, навели порядок. Но на достигнутом не останавливаются. 1700 квадратных метров — это общая площадь коровника. Распределили зонально. Одна треть и сейчас перестраивается. Строители убирают асфальтированное покрытие, оставшееся с советских времен, где со временем по правилам содержания животных настил будет деревянным и глиняным. Параллельно работают сварщики, изготавливая ажурные решетки, ограждения для свиноматок и поросят. Сами придумали обогрев. Ну вот, берется свежий воздух снаружи, вентилятором подается, и мы смонтировали котел, который топится, и уже точечно каждых каждый поросят будет подаваться свежий, теплый воздух. Вот. Это обязательно, это важный момент, чтобы ушел аммиак, ушло все хорошо. Свежий хуже. Остальное по которое на откорме, которое все, ему достаточно своего где обогрева, вот подстилка будет, специальное половое покрытие, которое... Нормально для здоровья свинья. Центральная каменная дорожка со временем будет полностью модернизирована. И на этом месте установят механизм по уборке помещения. Благодаря автоматизации, которая прочно входит в нашу жизнь, нелегкий труд животноводов и доярок фермерского хозяйства Белогор будет намного облегчен. Посмотрев сюжет, мы все увидели, что действительно условия содержания животных у вас соответствуют стандартам. И хотелось бы сейчас э, э, другую часть передачи поговорить о том, каков же рацион питания ваших животных. Из чего он состоит? Рацион питания самый простой. Какой существует? Это зерновые. Из зерновых это у нас пшеница, кукуруза, ячмень, рожь. В этом году мы еще посадили сочные корма. Будет у нас зиме, это тыква, силос, сена солома двух видов, ячного пшеничная. А в летний период это трава и конскорма. Достаточно ли сена? Сена, да. Сена мы уже заложили буквально вчера, закрыли, закрыли вторую скирду. Вот, э, по у нас э, хватит. Еще есть там поле, будем докашивать, но это как бы про запас. Ну так, в общем, нам хватит. Мы посадили кукурузу. Из кукурузы это у нас зимой силос mm -hmm. и зерновые у нас. Мы используем кукурузу. Это, ну, она идет на 50, э, это хорошего хороший усваиваемый корм. Она идет э, параллельно с ячменем. Вот, пшеницы меньше. Кроме зерновых, мы еще опять же используем какие-то. Э, это соль каменная, мы возим с Артемовска. Вот Говорят, что нужен соль лизюнец. Есть. Это мы привезли, специально это ездили. Благо, тут далеко не надо ехать в Артемус. Купили там такие, как шлакоблочки, такие как uh -huh. кирпичики. И у каждого доступ, любой животное, она приходит и любого... достаточно получается необходимое количество соли. Сколько мел он... есть в рационе? Есть, конечно, конечно. Мел у свиней так прямо в корытах насыпанных свободно они должны подходить. Они сами решают, сколько им нужно. Человек не вмешивается. А когда человек не вмешивается, ну, это на, намного лучше. Животное лучше себя лечит, чем человек. Такие составные, как белки, минеральные соли, витамины в рационе, как это можно увидеть, из чего получается? Если мы правильно вырастили и правильно приготовили корм, все необходимое есть. Единственное, что должно быть разнообразие. Вот мы работаем над тем, чтобы нам увеличить разнообразие. Вот в следующем году мы будем сажать, кроме тыквы, будем свеклу сажать, сочная корма, будем делать синаж, это тоже другие. То есть все есть в природе. Не надо ничего добавлять. Вот все есть. Понятно, что э, мы не можем э, добиться того количества, как вот добивается, к примеру, при использовании определенных там, добавок, химических, там, все, и то же там в зерновых и в э, мясе. Мы не гонимся за количеством, мы э, хотим качество. Потому что мы уже на сегодняшний день уже все. все эти гонки за количеством, за конвейером, этим, мы уже дошли до того, что мы не можем ничего нормального скушать, купить, даже если у вас есть, есть и деньги. Я еще раз э, хочу. Застрите внимание наших телезрителей на следующем сюжете. Пожалуйста, прослушайте комментарии Игоря Альбертовича и посмотрите, какой же они все-таки молокопровод изобрели на своем фермерском хозяйстве. Ездили мы по другим предприятиям, смотрели, как работают. В больших молокопроводах очень много всяких дозаторов, насосов, все. Много каналов для молока. И это естественно, как и для молока, так и для микроб. Здесь наш молокопровод, он сделан таким образом, чтобы как можно меньше было трубопровода задействовано для прохождения молока. Меньше углов, меньше поворотов и меньше возможности заводить с каким-то микробом, Самое простое: молоко попадает в эту емкость с под коровки, воздухом не соприкасается, ни пыли нету, ни муха, ни все подмывание коровы видели сами. Вся грязь смывается, все белым полотенцем вытерли, все сухо красиво. Молоко чисто попадает э, прямо сюда, вот, в эту емкость. Эта емкость потом транспортируется к охладителю, и там сливается уже в охладитель и насосом заканчивается. И доводится до плюс Еще два месяца назад мы пользовались таильными бачками, да все. Это бидоны, циделки, марля, переливы. Все, вроде и старались, но эффект был очень сложный, очень сложный. Максимум мы сейчас дейлим аппаратами пользуемся в том случае, если корова только родила молодое молоко, то есть молозим мы сдаем для телят, или свиньям на откормку. То есть, или там, если коровы антибиотик укололи, врач запрещает молоко выпускать на продажу. Все, мы его отделили и отправили. В домашних условиях все хозяйки, кто держит коров, знают, что делать. надо пойло давать. Не просто комбикорма насыпать, а дать пойло чтобы корова попила это пол. Вот мы думали, гадали и придумали вот такой механизм. Вроде он самый простой. Установка мрея делает корм, закачивается в эту емкость. Там где-то у нас 300 литров. Потом насос начинает включать, делается циркуляция. И чтобы доярка ведрами не разливала, у нас насосом подается каждой кормушке корм непосредственно. Все, Ведер нету, то есть человеческий труд уже намного выше. И плюс мы отслеживаем то, что мы, эта корова дает 20 литров молока, мы ей больше. Эта корова меньше, мы меньше ей даем. То есть точечно, не так, что поставили корыто, то сколько съест, а точечно, сколько необходимо для каждого животного. Макуху насыпаем, то есть состав полностью соответствует домашнему рациону. В этом году, я думаю, что у вас в фермерском хозяйстве будет существенная экономия на том, чтобы, что вы сами вырастили, не будете покупать корма, а сами вырастили корма. Можете сейчас в денежном выражении сказать, сколько сэкономит ваша ферма? Ну, конкретно здесь мы еще зависим от погоды, очень сильно от погоды. И она вносит, так вроде ты вот посчитал, там можно посчитать дистопливо, можно посчитать э, рабочее время. Можно просчитать там еще какие-то затраты физические. Но мы не можем просчитать дождь, когда мы скосили сено, раз понесли потери. То есть мы планировали, к примеру, взять сено. Три тонны дождь, э, часть уничтожил там или что, все, мы понесли потери. Сейчас мы вот мы ведем укос зерновых, вроде Бог нас бережет, мы никаких потерь не несем. А если вот так брать по экономии, ну конечно, если на сегодняшний день стоит э, тонна зерна половиной тысячи, это не минимум, ну, все на рынке покупают, то у нас, по-любому, ну, я думаю, до тысячи гривен это мы должны войти, что если мы свое mm -hmm. делаем. Но это, естественно, и техника. Мы используем бэушную технику, она ломается, мы не можем ее так четко просчитать, что вот, вот мы сэкономили. Полетела запчасть, все, она каждый день вносится в корректив. Проконтролировать весь процесс, это можно только по концу года, посмотреть общий результат, сколько мы затратили на технику, на энергоносители, вот, и сколько использовали рабочих так сказать, часов, человека часов. Вот и все. Тогда точно. А так, безусловно, экономика. Мы говорим сегодня в передаче о модернизации, о перестройке вашего хозяйства. Скажите, вот что дает вам модернизация? В первую очередь она дает то, что мы мобильны. Мы, кроме всего, что вот мобильны, то есть мы можем переставлять установку, там быстро реагировать. Второе – это экономия человеческого труда. Вот. Высокая производительность. Сейчас мы работаем еще, делаем емкостя, что у нас будут кормиться свиньи. Тоже поддержать будет установка со шланга, будем просто разливать по корытам. Мы уходим от человеческого труда. Вот. Это, безусловно, делает свои экономию, и ну, самое главное, это производительность. Высокая. То есть один человек сможет обслуживать, вот сейчас, на сегодняшний день, у нас доет две доярки, доет 6 доильных мест. Одновременно доится 6 коров. Зимой мы планируем, чтобы пять доильных мест обслуживал один человек. Как вы себе это представляете? Видели по сюжету, что вот у нас коровы 6 доильных мест, они стоят рядышком, да. То я посмотрел. Посмотрел фотографии швейцарского фермы. Доильный зал в Швейцарии. У него все пять голов стоят по кругу. То есть, до Ярки не надо отбегать коров, доярки. Яркина. Всего лишь. Она наброс. в центре находится. Она находится в центре. Это вот такой доильный зал. Мы смонтируем. И все, и у нас Хорошо, турники, это все равно нужно его как-то открыть. Это, безусловно, мне понравилось. Вот это то, что мы будем механизировать, будем ставить такие, сами будем делать турники. То есть это тоже будет механизировано? Ну, это да будут ярко, сами открываться и да ярко нажала кнопку, все, корова знает, она выйдет. Животные же не очень умные. Вот. Они сами заходят, они знают, что им заходить, куда им заходить надо. Им, Ну вот мы когда переходим или с зимнего на летний, или с летнего на зимний период, то есть меняется месторасположение доения. Ну, максимум два дня, и коровы уже знают, куда идти надо, где им кушать, где они доятся. Никому рассказывать не надо. Игорь Альбертович, я уже говорила в первой части нашей передачи и э, смею еще раз повторить, все-таки вам есть чем гордиться. И, коль мы уже говорим о натуральных продуктах, о здоровом питании, мне хотелось бы услышать именно от вас. Э, скажите, где мы сможем увидеть и когда вашу продукцию? Мы на сегодняшний день заканчиваем ремонт помещения под магазин. Но в связи с тем, что мы у нас э, есть э, Переживания за счет того, что мы не сможем соблюсти баланс. Сколько надо зарезать за один день, чтобы у нас все купили? Чтобы у нас максимально меньше уходило на переработку. Вот. И здесь ко мне приезжали э, люди, которые предложили такую тему. Называется интернет-магазин. То есть доставка на дом. Я сам пошел в интернет, произучил ситуацию по Киеву и по Москве. То есть большие города уже больше пользуются города, такой осень, Да. Бай. В Киеве я уже созванился, поеду на экскурсию. Там непосредственно вот, хозяйство практически идентичное, как у нас. Вот. Но у них есть офис в Киеве. И они по телефону принимают заказы в определенные дни. И в определенные дни развозят продукцию. У них они молоко, вот чем меня купила? Тем, что эта продукция только та, которую можно сделать своими руками. Это не надо там, завод никакой, никакой какое то оборудование. Все. У них и копчение мяса, и, и из молочной продукции. Это творог, масло, сыр. Там, э, из, из, твердых сыров только один вид всего лишь. То есть в домашних условиях несколько видов, там русский, там голландский, этого невозможно сделать. Я, когда, если мне кто-то скажет, то я в это не поверю. Для этого нужно специальное оборудование. Вот. А это то, что можно сделать вот по принципу, как наши бабушки делали, готовили э, а это творог, сметанку. Из сепаратора, да, мы в банке, корыца, масло не колотим, Мы купили э, сепараторы для сливок и купили маслобоечку. Дополнение мы еще будем информировать вас о том, как этот процесс. То есть мы над этим процессом работаем. Я думаю, уже с сентября где-то к октябрю этот процесс поставим на поток. Хорошо, встречный вопрос. Скажите, допустим, я заказала через интернет определенное количество мяса, но еще таких 10 человек заказала. То есть мы не используем. Вы зарезали свинью или зарезали корову, вот она туша. Хорошо, куда идет в дальнейшем то мясо нереализованное? Вы его закладываете в холодильник, в морозильные камеры, предлагаете людям свободной продажи. Как вот будет дело обстоять с переработкой, может быть, этого мяса, которое осталось? Ну, я надеюсь, мы сможем. Разобрать одну голову свиньи – это не проблема. Это были у меня заказы, забирали люди там быстро. Ну, это сколько? Ну, килограмм 60-70 мяса. Это не так уж и много. Вот это первое. Но если будет оставаться у нас, вот раз все, люди заказали, но у нас там не реализовано. У нас для этого есть автоклав. автоклав. В морозилку нам нет необходимости ничего ложить. Мы будем делать тушенку. То есть это Мы... будет переработка Мы... Да, на тушенку. это тушенка, настоящая мясная тушенка. С чистого мяса. Безусловно, конечно, у нее цена будет другая, не та, что в магазине. По 10 рублей она не может стоить в принципе. даже. Ну, я думаю, на этой нотке ми закончим. Давайте заинтригуем немножечко наших телезрителей. Я думаю, що з этой передачі ми тільки почали цикл наших передач. І сьогодні я хочу просто поблагодарить вас за те, що ви прийшли к нам в студію. А вам, шановні глядачі, я дуже дякую за увагу. Гадаю, ми багатьох зацікавили. А тим, хто піклується про здорове харчування, ми надамо якнайбільше найбільше інформації про натуральні продукти у наших наступних передачах. Слідкуйте за програмою. До зустрічі.